человеку, который не один является директором этой школы, Матюку Я хочу добавить, что в этом году школа празднует свое 30-летие. Этот юбилей и на протяжении всех 30 лет и даже до открытия школы Николай Георгиевич ее строил, всегда ее развивал, и всегда болел душой и сердцем за педагогический коллектив, за учеников, даже уже за выпускников, которые покинули, он сегодня неоднократно это вспоминал. Я хочу сказать, что действительно награда, которую он получил в этом году, лучший горожанин города по номинации Средняя школа действительно нашла своего героя, который отдал. в своїй родної школі, школі номер один. І я маю честь відзначити Миколу Георгійовича заслуженою нагородою і оленою медаллю за вірний заповітом Кабзаря від Українського фонду культури. Разом, разом з тим повноважено відзначити та подякувати за багаторічну педагогічну працю, медалю за віддані справі Баранову Олександру Павлівну. わかった。